Праздник осенний. Он бархатным солнцем согрет. Лирическое настроение горячему лету в ответ. День города – праздник особый, когда мы роднимся душой и добрым родительским домом считаем мы город родной. Украина и Крым, Беларусь и Молдова – это моя страна. Сахалин и Камчатка, Уральские горы – это моя страна. Всех благ, чтоб он процветал, чтоб людям было удобно, чтоб все было так хорошо. Я желаю городу Ноябрьску всего самого-самого хорошего, самого лучшего, чтобы город жил, развивался, и чтобы он всегда был таким же молодым и свежим, каким он есть. Мы очень рады, что наш город очень красивый, молодой. С праздником вас, с днем города. Что еще сказать? Ну все. Наши внуки растут. В школу пошли внуки. Выросли здесь, родились здесь. Всего хорошего, чтоб процветал дальше. Чтоб молодежи работа была. Чтоб радовали дети нас. Чтоб было над головой всегда чистое небо. Здоровья всем ноябряням, с праздником. С днем рождения! День рождения нашего города и праздник профессиональный тех, кому мы обязаны. Наш город, кому обязаны своим рождением, безусловно, это работники нефтяной и газовой промышленности. Сегодня от имени всех горожан и от себя лично я хочу поздравить всех нефтяников, газовиков с замечательным профессиональным праздником. Желаю всем счастья, удачи, мира, благополучия, дорогие земляки. Огромное спасибо за любовь к родному городу. За те добрые дела, которые вы совершаете. За то, что храните историю нашего города так бережно. Ну и, безусловно, за то, что любите наш город. Дорогие друзья, сегодня в день рождения я вам желаю всем крепкого здоровья, удачи, благополучия, процветания. Пусть наш город Ноябрьск развивается, расцветает и будет у него самое красивое и светлое будущее. С праздником всех, дорогие друзья! Вместе они уникальная фольк-группа со взрывной энергетикой и трендовыми музыкальными направлениями. Иван да Марья, Ноябрьск, встречай! Павел Уханов и Екатерина Лещева! Солнце и лунное небо, и землёй яркий огнём ночи не пустяки. Сердце стучит опять, значит, я танцевать буду с тобой сейчас, как первый раз. Не хотела разочаровать своего зрителя, пыталась выложиться на все 100. Может быть, в каких-то моментах могла бы и лучше. А городу и моему любимому поселку Вангапуровскому, которое прожила все детство, желаю процветания. Главное, чтобы в их домах царила любовь, счастье, добро. Я их очень люблю и спасибо им, что они у меня есть. С праздником вас! Я буду знать, что ты любишь меня.